Я пришла в клуб, а тут никого нету. О, кто-то пришел. Hello! How are you? I'm good, how are you? Doing good, sorry I was running late. Oh, that's okay, you're fine. Down in the bed here? Yeah. Okay. He doesn't like it though, does he? Menina.
Hear a knock on the door and the night begins. Cause we've done this before, so you come on in. Make yourself at my home, tell me where you been. Pour yourself something cold, baby, cheers to this. Sometimes you gotta stay in. And you know where I live. Yeah, you know where we is. Sometimes you gotta stay in. Okay, guys, hello again. And my name is Paulina. I'm Conrad. Cameron. And today we will make activity for chapter personal relationships. In this activity we will develop our own personal and social relationships, so we will better to know each other. So I will ask you please to stand up and to move chairs aside so we can create a big cycle. Move your chair, guys, please. Yes, ma'am. Okay. I think they can move real far. Yeah, it does go outside. How are we doing that walking thing? Like, what is that? Oh, like a ring? Okay, so the goal of this activity, we're going to throw a ball to each other. And when you catch a ball, where your right thumb will land, on that question you will need to answer. Okay? What if you don't catch it? So, first you read the question, and then you need to answer it. Okay, let's go. First spin there. What is your dream car? Jeep. Newer Jeep. I don't have a model. Okay. Again. Do you like foreigners? Foreigners is actually an offensive term in English. But, yes. So what's the better term? Tell us. Strangers. Or could you say international students? Yeah, international students, people from other countries. Yes. Foreigners is usually offensive. You know, actually in Russia it's not offensive. It's not offensive in most languages besides English. No, and Paulina, I do get that, but you know, remember we're talking about different cultures, so we just want to make sure we have different understanding from different cultures, and that's why I asked her to say, hey, you know what I'm saying? Yeah, okay, great. I'm not trying to be mean. No, no, so, no, she didn't think so. She just wanted to let, yeah, just communicating. Where did you go to school? Snyder High School, and now IPFW. What did you get for Christmas? I got a laptop. That's cool. Who is your favorite superhero? I guess Wonder Woman, because she's a woman. Right. Now, Paulina, are you guys participating as well? Yeah, okay. We are. No one's throwing the ball to you guys. How old are you? 20. So awkward. Okay. What is my favorite hero? I think like my husband. Do you have siblings? Yes. How many? In? Two. What are their names? What is the scary number? How many children would you like to have? It's like three. What
kind of girls slash boys do you like? The hot girls? Describe what a hot girl is. I don't know, I'm into blondes. Okay. Do you have a sweet tooth? Good question, guys. How many languages do you speak? Is that blonde? Vietnamese and English. Now, how long did it take you to speak English? Or have you always been here and you did dual both while growing up? Or 2-3 years. It took you 3 years to, okay. Because you do that very well. Have you ever been to Europe? No. There you go, Moon. I didn't throw it, but I hear you. You don't get a pick. It's where your thumb is. Can you swim? No, I cannot. Well, can sink? Can you swim? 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 Oh, there's a sink. Yeah. Come on. Just throw it. Just chuck it out. I'll catch it. The right thumb. Oh, yeah. What? Oh. How many countries have you visited? And tell us. Too many to count. Or Canada, Mexico, England. Yeah. Oh, America. Born there. Whoa, be careful. Sorry. Do you like to travel? I do. Do you work out? No. That's so unfair. Do you live alone? Yes. Mm-hmm. What was your question? Do you live alone? Okay. Do you like brain chalk? Look, brain clothes, my bad. Yeah. Do you like to sing? Not really. How many children would you like to have? One. Unique question. You again? No? Can you again? Who didn't get any question? You got? No, and one. Oh, yeah, I got. Can you? Yeah, just two. Hailey, you got it. Remember you? Yeah, she did. You can go again. All right. This one. I don't know what it is. Alright, I'll do this one. Do you like to travel? Yes. Where have you been? Germany and France. Sweet. Just think that's it. Yeah. Have you ever smoked? No. Do you like to cook? Yes. What do you cook? I can cook. If you give me a recipe, I can do it. Oh, okay. Все, я провела сегодня активити, которая готовилась с Данилиными родителями. Получилось просто суперски, всем понравилось. Самое главное, что учительнице это очень сильно понравилось. А поэтому я надеюсь, что она мне поставит хорошую оценку, хороший балл. Я сейчас перекус. Пол бутерброда с икрой. Полтора, извиняюсь. Мой вес, как вы видели, через неделю стал 139, как я и хотела. Моя цель была на 3 паунда меньше каждую неделю. Теперь в следующий вторник моя цель это стать 136. Так что будем работать на 136, потом 133, потом 130, потом 127, потом 124, потом 121, потом 118. Потом 115 и потом 113. Между 113 и 115 это мой вес, когда у меня смогут быть видны кубики. Поэтому да, еще так. Еще очень много скидывать. Но меня это не волнует. Знаете, что меня волнует? Меня волнует то, что пока мы играли в это активити с мячом, одна особа поймала мяч, и у нее был вопрос, нравятся ли тебе иностранцы? И она прочитала, она говорит,
Ну, во-первых, иностранцы, слово иностранцы это оскорбление для американцев. Я так смотрю. Я говорю, как называть тогда люди из иностранных стран, из других стран. Она сначала мне сказала, мы называем их stranger. Я чуть не заржала. Stranger, это, ну, это разве не странник? Я говорю... Она говорит, а, нет, подожди. Потом учительница, она говорит, нет, мы называем... Она говорит, нет, нет, это оскорбление. Потом называй их просто international people. Международные, типа, люди. Я так смотрю, у меня что-то в логике вообще это не связывается, все, что она говорит. Потом, так что их можно называть people from foreign countries, то есть люди из интернациональных стран. И где смысл, что иностранцы это оскорбление, а люди из иностранных стран это не оскорбление? То есть это получается, мы их не страну оскорбляем, а людей мы оставляем в покое, да, если мы иностранное, кто бы к стране приписываем. Это, короче, просто убийца. И потом, когда я выключила камеру, мы все разделали, и она мне объяснила, ты на меня не обижайся, я не хотела, типа, ну, выделить там, или как-то, ну, типа, что мне твои грайверы, я будто я на не обижаюсь, я говорю, мне все равно в России у нас, ну как, если он иностранец, он из другой страны, он иностранец. Я говорю, так как он иностранец, то есть он foreigner. И я говорю, you are my foreigner. Ну, my, for me. Я говорю, типа, ты для меня иностранка. Меня смотрят. И я говорю, по моей логике, я не могу тебя назвать international girl. You know? International girl. Я не знаю, как это звучит, международная девочка. Ну, не знаю. Но международное слово, это у нас к другому относится. Ну, чтобы... Или stranger. Stranger, этот странник, это вообще никуда не... Нет, не уместно. О, боже мой, это просто, это смех и грех, и она тоже, она говорит, когда я слышу, и она мне сказала, что когда люди говорят, что у них машина, то есть foreign car, может, у них какое-то выражение, их именно американское, какой-то сленг, типа, когда говорится иностранная машина, то значит, что машина полная Г. Я говорю, что? Она говорит, да, если ты называешь свою машину, например, она не американская машина, а там из Японии, да, или из... Германия, и ты называешь, что эта машина у тебя foreign car, то есть эта машина у тебя полная Г, ты описываешь. И я такая сижу, я такая, ладно, проехали. Потому что реально это в моей голове просто невозможно совместить слово иностранец с каким-то оскорблением. И я ей даже сказала, я говорю, ты для меня иностранка, я для тебя тоже, нет, это оскорбление, не говори это слово. Просто ку-ку. Я потом это рассказала Дэниелу, и родителям Дэниела они заржали. Я говорю, боже мой, это главная женщина, ну она девушка, она такая зрелая, ей лет 25, может 27. Это просто, это просто отпад. Такие вот у них логические размышления по поводу иностранцев. Но вообще Америка страна очень специфическая. Для нас нормально будет считаться, для многих других стран, для них это будет унизительно, оскорбительно, неприемлемо. Вот. А, к примеру, тоже у меня история одна есть с моей презентацией. Я хотела, то есть у нас по communication class я должна сдать две презентации. Одна это просто, которую вы видели уже, это про мою профессию, карьеру. А вторая, она называется убедительная презентация. То есть я должна выбрать тему и убедить моих зрителей по этой теме. И у меня была тема, я очень выбрала хорошую тему, я уже всю презентацию сделала. Но учительница сказала, перед тем, как вы будете делать презентацию, напишите мне вашу тему, чтобы я ее одобрила. Ну, у меня ни в одном уме нету, что, ни в одном уму, да, у меня, короче, нету, что она может не одобрить мою, и я ей пишу. Моя презентация начнёт, что деньги – это все. В этом мире деньги – это самое важное. Я хотела у нее рассказать, я уже туда и Трамп вставила, ну там все объяснения, короче, презентация была бы классная, суперская, прям завораживающая. Я ей это отправила, она мне пишет, нет, про деньги я тебе говорить не разрешаю. И пишет, деньги – это важный инструмент в нашей жизни, но это не самое важное. И потом, нет, это даже не важный инструмент, нет, про деньги ты рассказывать не будешь, выбирать другую тему.
И я сижу, я говорю, а почему нет? Она говорит, потому что я не хочу, чтобы ты убедила моих учеников, что деньги – это все. И она говорит, каждый принимает информацию, ну, по-разному. Если для кого-то это будет нормально, там нужно стремиться к хорошей, хорошей профессии, к высокому посту, чтобы получать много денег. А для кто-то может принять это как, типа, делать все, что можно, нельзя, чтобы получить деньги. Это убийство, это какое-то воровство пойдет. Я говорю, ну моя презентация вообще не об этом. Моя презентация будет о том, если у тебя есть деньги, во-первых, ты сможешь помочь своей семье и себе выжить в этом мире, и плюс ты сможешь помочь остальным людям. Там вообще нет никаких затрагивающих тем, что, ой, если ты там кого-то прибьешь, там вот так, такие способы можно получить деньги, или своруешь, да. Короче, ну как вот мышление, да, опять совсем по-другому мыслим мы. И она говорит, я понимаю, с какой стороны ты идешь, с какой стороны ты хочешь делать презентацию, но кто-то может понять это по-другому. Короче, как переделывать тему. И я вот...